Теперь давайте рассмотрим карманный помощник, стильный мультитул, который буквально помещается в кармане и напоминает брелок или что-то подобное. В нем содержится целых 10 инструментов, среди которых плоскогубцы, ножницы для подрезания проводов, гаечный ключ, отвертка для бутылок и другие. Выполнены из прочной нержавеющей стали. Он идеально подходит для мелкого ремонта и активного отдыха. Легко крепится к мелочам и просто бросается в рюкзак, так что вы всегда можете быть уверены, что в случае экстренной ситуации у вас под рукой будет отличный помощник.